Большинство людей в 21 веке даже при простой простуде сразу бегут в аптеку за дорогостоящими препаратами, но если же вы хотите сэкономить свои деньги и уберечь организм от не самых полезных таблеток, то слушайте внимательно. Дело в том, что для приготовления полезного лекарства нужны легкодоступные и дешевые ингредиенты. Уж морковь вы точно найдете у себя дома, а даже если дома ее нет, то она есть в любом магазине. Этот овощ очень питателен, его рекомендуют употреблять для избежания проблем со зрением, он полезен для диабетиков, также он оказывает благоприятное воздействие на сердце и сосуды. Морковь используют для профилактики онкологических заболеваний, к тому же с ее помощью можно наладить пищеварение, работу печени и почек, также запустить процесс омоложения. Морковь еще очень полезна для детей, она способна защищать их от разного рода вирусов и устранять воспалительные процессы. Если вас очень мучает кашель, а мокрота не хочет отходить, то вам точно пригодится такой рецепт. Для начала нужно любым способом нарезать морковь, положить ее в кастрюлю, залить водой и держать емкость на огне до тех пор, пока морковь не станет мягкой. После того, как морковь приготовится, слейте воду и измельчите овощ блендером. Нужно, чтобы консистенция была кашеобразной. Затем добавьте в средство 1-2 чайные ложки имбиря и чайную ложку меда. Перемешайте. Все, средство готово к употреблению. Съедайте по 2 столовые ложки такого средства в сутки и уже через пару часов после приема почувствуете эффект.